Hello and welcome back to the 2020 Silk Roads ICH Networking Program. It is a pleasure to have you here again. After yesterday's meaningful agenda, I hope that we can complement it with even more thought-provoking content. Today, for session two, I invite Jan Hladik, the head of the UNESCO Tashkent office, to serve as a moderator. Prior to his current post, he has served more than 27 years in the UNESCO system, holding well-respected positions and setting standards on various protocols and conventions. Thank you very much, sir, and good morning, ladies and gentlemen, to everybody. And thank you very much for giving me the possibility of moderating our important session entitled Cooperation and Solidarity for Operating the ICH Network Along the Silk Roads. We have five distinguished speakers. We have Professor Sang-Cho Kim. We have Mr. Alim Feizuayev, with whom I have had the pleasure of working within the important project on national legislation. We have then Monsieur Philippe Bossard. Bonjour, Monsieur, et je suis ravi de faire votre connaissance. Afterwards, we have Dr. Kaloyan Nikolov. Как сте? Добре сте? Finally, we have Mr. Dae-Yong Ko, who is the curator of the Tug of War Museum. We have quite an important issue, so let me please start by giving the floor to Research Professor Sang-Cho Kim. Please, you have the floor. So, and thank you very much for joining us. So you have the floor, and good morning, please, or yes, good afternoon in the Republic of Korea. Okay. Good afternoon and good morning, everybody, every participants. Here it is the 1 p.m., so it is already afternoon, but most participants are in the morning times. First of intangible cultural heritage of the Silk Road in Eurasia. In my turn, I would like to express some criteria for future further progressing for ICH networks, especially focusing on the Silk Road issues. Shortly, I will brief proceed my presentations. Yes, as you know, the UNESCO has very systematic ways to categorize the cultural heritage sorting system. With this cultural heritage network by UNESCO, 10 official subcategories. Также имеет 10 официальных подкатегорий. И как видите, в рамках фестиваля это есть официальные 10 категорий, категорий ЮНЕСКО. На этом хотел бы далее представить свои предложения, потому что, учитывая предыдущие, существующие 10 субкатегорий, подкатегорий, которые определены альтернативными стандартами для понимания определенных паттернов, определенных тенденций. Это, соответственно, это определяется на уровне сообществ и также на социальном уровне. Допустим, есть традиции оседлых их народов и также кочевников. В рамках данных проектов, которые фокусируются в основном на
sedentary units. Они в основном были фокусированы до этого на оседлых людей, цивилизации, культуры оседлых людей, потому что история в основном это описывалась именно с точки зрения и стандартов именно оседлых цивилизаций и относительно, на самом деле, несколько таких случаев истории мира и глобальным сообществом, которые были представлены с точки зрения кочевых цивилизаций. Я хотел бы фокусинг он оседлых групп населения и именно представляли лица их точки зрения. Что касается их нематериального культурного наследия и других форм. И теперь другая проблема также в том, что это нелегко. То есть также в работе археологов, историков, конечно, это нелегко именно в плане своих раскопок и изучения истории. Их активное взаимодействие также создало существующую основу по культурному наследию. И, как мы говорили, в основном раньше они фокусировались именно на исторической традиции, именно оседлых народов и цивилизаций. Я думаю, что предыдущие проекты, также исследования, как я комментировал, также описывали древние сообщества и в тех случаях. Культурные традиции, ресурсы каждых индивидуальных сообществ, оседлых цивилизаций всегда были важными элементами. И с этой точки зрения и в ходе таких исследований также меньше фокусируясь на взаимодействии между различными сообществами оседлых народов. И в ходе развития сообществ, конечно, такие сообщества сыграли важную роль, но они, соответственно, были нацелены на отдельные взятые сообщества. Почему? Потому что и в то время как кочевые цивилизации сыграли свою роль в качестве мостов между оседлыми группами, то есть кочевые цивилизации сыграли роль интернет в то историческое время. То есть в этом отношении нам следует фокусироваться больше на культурное наследие, особенно НКН, и также также кочевников, кочевых сообществ, на их наследие тоже следует уделить должное внимание. Как я комментировал, определение развития цивилизации, оседлые сообщества, они могут быть такими независимыми отдельными компонентами, так как, потому что они живут в конкретном месте, конкретной точке в ходе развития общественной цивилизации. А кочевые сообщества сыграли роль моста, цивилизационного, межкультурного моста. И, если культурное наследие в основном фокусируется только на оседлых народов, то это не может закрыть тот пробел между различными отдельно взятыми оседлыми народы, как отдельные единицы. И также, что касается вот комбинации, что касается именно цивилизации кочевых народов, они могут помочь в установлении связи между различными оседлыми культурами. И также поэтому нам нужно обратить внимание на том мостике на кочевых народах и культуре в качестве. Необходимо поэтому фокусироваться и на традиции кочевников,
необходимо, конечно, проводить необходимые раскопки, проводить соответствующие исследования и также проводить сопоставления различных тенденций. И в этом отношении я предлагаю, как я предлагал, НКН были в центре внимания предыдущие исследования ЮНЕСКО, и они охватывают but less focusing on nomadic communities. Сказал, недостаточное внимание было уделено кочевым народам, их культурному наследию, их следу цивилизации. Поэтому необходимо в качестве хаба проекта и также основной роли. Поэтому я предлагаю определенные кейсы, определенные примеры. Вот это известный пример. Целью фокуса на наследие Солкового пути, самый был известный, и есть, конечно, проект «Караван-сарай». Ссылки. ЮНЕСКО также активно представляла информацию, и также в сфере национальной географии тоже есть такие паттерны, такие же тенденции. Эти проекты, у них есть определенные пробелы, и, соответственно, там не были проанализированы другим образом, не проводилось сопоставление среди. Это значит, что взаимосвязи и взаимодействия между каждым предметом. Так, я предлагаю, чтобы в Корее есть подобный проект и исследование. Соответственно, broadcasting system KBS, program name is Insight on Asia, a Doodle Load. They suggest the six episodes. Было представлено 6 эпизодов такой документальный сериал для того, чтобы определить источник подтверждения кухни лапши. Нудл, лапши нудл. Вы можете также посмотреть на такие эпизоды. Is my project as the core researchers that was proceeding now, the development series of the Silk Road, Asian, seven countries, traditional martial arts, dance, and play. Including такие направления, например, единоборство, танцы, а также пьесы, фокусы Пакистана, Корея, Япония, Китай, Монголия, Узбекистан, Казахстан и Иран. И временные рамки, это 2017 по 2022 годы, понимание также разнообразия и культурного наследия, соответственно, подходов, и также создание, оцифровка, создание прототипов, медиаресурсов в 7 странах, особенно фокусируясь на традиционные танцы и пьесы. И, наконец, нужно также определить направление и определить связь между различными традиционными группами. So this is a process for this research project. Yes, this is also kind of simple. Is the traditional wrestling is from the Korea. Традиционные виды борьбы из Кореи и также Японии и Китая. И также Казахстан case. Монголия и также кейс Казахстана. And Iran. Yes. So we also suggest to find a clue to interconnection among each intangible cultural heritage. В определении связи между
НКН различных народов в евразийском континенте. Проект будет завершен, если мы говорим подобную базу данных и подобный проект. And another is the personal еще. Также касательно личного опыта. In 2004 and 2005 годах я сам проводил, собирал видеоклипы для этнических корейцев в Казахстане, совместно с Национальным институтом корейской истории. After the и в рамках этой истории 12 years passing, the project was spread the world. Потом результаты проекта были сведены в странах Азии, то есть сборник видеоматериалов этнических корейцев в Центральной Азии, в Казахстане и Узбекистане. И также был ответственен релиз. То есть это также был мой личный опыт по эффективным методам работы. И в те дни соответственно, это статья в газете в 2017 году на эту тему. Это вот фотографии из видеоклипа. Это было найдено в Казахстане. Видеоматериалы были за внимание. И также мой опыт. Это пример. Contribution for extending in the Eurasian continent. Thanks for attention. Благодарю за внимание. Thank you very much. Thank you very much, Professor. Сан Чон Кил за весьма интересную презентацию. Я, и, конечно, конечно, у нас будет дискуссия. Значение ваших исследований относительно этнических корейцев в Узбекистане и Казахстане. Еще раз спасибо. Позвольте дать слово уважаемому коллеге из Узбекистана, господину Алиму Фейзулаеву. Пожалуйста, вам слово. И спасибо, что помогаете нас. Это важный проект по Добрый день. Добрый день, уважаемые коллеги. Я рад находиться здесь, несмотря на то, что это виртуально. Позвольте мне начать презентацию. Can you all see the presentation? Вы можете видеть презентацию? Да, мы видим. Отлично. В этой презентации мы будем обсуждать, значит, операционные моменты Великого Шелкового Пути и касательно НКН. Нематериальное культурное наследие является ключевой основой устойчивого развития. И, естественно, здесь речь идет о взаимодействии индивидуальных лиц, местных сообществ и передаче в целом НКН будущим поколениям. Внимание ЮНЕСКО огромно и посвящается как раз-таки сохранению НКН. Также внимание было уделено эффективному использованию и созданию нетворкинга, то есть связей между заинтересованными лицами в данной сфере. И также мы будем говорить о важности участия и активности различных сторон. Когда мы говорим о связях и нетворкинге, мы поднимаем такой вопрос: нетворкинг или институализация? Естественно, нетворкинг сегодня выглядит как более адекватный инструмент для того, чтобы продвигать проекты, и представляет новый этап организационной формы. Когда мы говорим о нетворкинге, то мы понимаем, что речь идет о сотрудничестве. Сотрудничество
подразумевает, что есть свобода у участников присоединиться, что стороны менее ограничены какими-то дедлайнами или же другими обязательствами. Но в большинстве случаев также мы видим, что есть определенные правила, как, по которым участники могут вступить в нетворкинг, в сотрудничество, и очень часто цели заранее устанавливаются. Таким образом, это у нас новая форма нетворкинга, и очень часто существуют критерии, по которым то или иное государство или участник может присоединиться. Естественно, также мы говорим о том, что есть определенные обязательства для членов. С другой стороны, присоединение подразумевает, что есть также и полезные стороны, потому что с помощью этого можно будет выполнить цели, которые были поставлены перед членами-участниками. И в целом, когда мы говорим о нетворкинге, мы понимаем, что здесь речь идет о профессиональном развитии, и все стратегии, внутренние или внешние, при создании нетворкинга, они строятся на основе того, что идет поддержка всех членов. И мы начинаем изучать, как связи между участниками может помочь в выполнении целей. Итак, значит, есть различные организации, и обычно, когда касается НКН, то мы говорим о фольклоре, музыке, танцах. Присоединившись к такой сети, члены, участники участвуют в продвижении культуры и в обеспечении того, что культура остается основной составляющей интегральности. Когда кандидаты подают на участие, то здесь речь идет о определенной процедуре, и в данном случае речь и внимание уделяется о возможном механизме продвижения целей и также увеличения потенциала в данном направлении. Вместе с целями также речь идет об оценке, чтобы удостовериться, что участники делают свой вклад в продвижение миссии, которая была выбрана как цель, естественно, используя доступную информацию и передовой опыт, существующий в данном направлении. Интересно, что используются различные руководящие принципы. Вот, к примеру, созданная в 2004 году ЮНЕСКО по сеть по креативным городам также является одним из примеров. Еще одна организация – это Международный совет по танцам, CID, по привлечению ключевых партнеров по развитию направления танцы. Итак, здесь, значит, у нас, чтобы стать членом, нужно пройти 4-этапный процесс. Это подача профессиональной заявки, далее указание и подтверждение своего электронного адреса, оплата членства и также получение письма подтверждения, что вы стали членом. Естественно, здесь мы также говорим о том, что существует определенное обязательство. Итак, еще один совет по всемирным ремеслам, нацелен на продвижение, значит, сотрудничества, поддержки экономического развития посредством генерации дохода
касательно деятельности, связанной с ремеслами, а также создание процесса обмена, воркшопов, конференций, семинаров и других моментов. И интересно, что есть также индивидуальные права. Индивидуальные лица являются друзьями данного совета. Итак, Международный институт театра также продвигает знания и опыт в направлении театра, собирает документы, распространяет информацию по искусству. Это хороший пример, который показывает, что различные нации могут объединиться под единой целью. И есть, когда вы становитесь полноправным членом, то создаются ITI-центры, которые состоят из индивидуальных лиц и организаций, активно участвующих в жизни искусства. И также данная организация помогает продвигать, значит, и внедрять международный опыт, который был уже создан на сегодняшний день. И сегодня секретариат, значит, последний фестиваль был вот проведен в Китае, и секретариат открыт к регистрации новых фестивалей, которые будут поддерживаться всеми ITI-центрами и также самой организацией. Итак, Международный совет по традиционной музыке. Есть, значит, 7 типов становления членами. Также они выпускают публикации и проводят конференции, к примеру, международные конференции. Впервые в 1948 году была проведена. Есть представители организаций, которые называются национальными комитетами, и они состоят из индивидуальных лиц, которые как раз-таки заинтересованы данной сферой. И здесь мы говорим о том, что проводится очень активная деятельность, как публикация материалов и так далее. Еще одна организация, ИКОМОС, это Международный совет по памятникам и местам посещения. Данная организация также собирает различных практиков и заинтересованных лиц и продвигает, значит, памятники и их сохранение. Есть 4, значит, категории, и существующие процедуры, они указаны в руководящих принципах. И здесь речь идет об оплате членства и так далее. Международный совет по музыке является также организацией, которая была основана в 1949 году. И интересно, что здесь нет индивидуального членства, только представление со стороны институтов и здесь речь идет о продвижении сотрудничества, а также взаимодействие правительств и заинтересованных лиц. Речь здесь не идет о какой-то формальной оценке и так далее. Рассмотрев несколько организаций, которые имеют различные миссии и правила и процедуры, включая правила касательно членства, мы решили, значит, взять лучший опыт для того, чтобы понять, что мы развиваемся в устойчивом направлении. И получается, если мы говорим о нашем нетворкинге, то он
может быть расположен. Как часть ICCAP и activities, relevant fields, probably with reference to underrepresented ICH fields, мы, which could be most reflecting the spirit, history and values of the Silk Road. Уделили внимание тому, чтобы, естественно, шло отражение разнообразия, истории шелкового пути, и также нужно сформулировать цели, которые бы были соответствовали вызовам и проблемам, которые существуют. И, естественно, очень важно объединить практиков, индивидуальных лиц, ННО, институты по исследованию и так далее. Но мы также должны выделить определенную квалификацию для каждого типа участников, чтобы участники понимали, могут ли они подать заявку или нет, и что нужно сделать, чтобы подходить к критериям. Также об режиме. Мы говорим, что это должен быть онлайн, чтобы избежать бюрократии и улучшить и облегчить весь процесс. Также процедура рассмотрения заявок должна быть очень легкой. Когда мы говорили о режиме онлайн, мы подразумевали как раз-таки подача заявки онлайн. Итак, периодические публикации также должны отражать, насколько члены являются активными, какие усилия предпринимают, и это также может быть хорошим инструментом для оценки вовлеченности. К примеру, если не был получен отчет, либо, скажем, что мало информации, то в данном случае мы понимаем, что либо член не заинтересован в развитии данного направления, либо ему нужна поддержка. И мы также должны подумать об опросах, которые будут достаточно простыми, чтобы мы могли получать предложения по улучшению, жалобы и другие моменты, вот говоря в целом, которые помогли бы нам обеспечить хорошо функционирующий канал между секретариатом и членами. На данном этапе позвольте мне поблагодарить всех. Моя презентация окончена. И я надеюсь, вам она понравилась. Спасибо большое. Thank you very much, Mr. Спасибо большое, господин Файзулаев, за очень интересную презентацию. Я лично из вашей презентации получил очень важную информацию по координации и о том, как достигать результаты. Позвольте мне передать слово президенту Европейской ассоциации господину Николову. Передаю вам слово. Thank you very much. Спасибо большое. Спасибо. Во-первых, я бы хотел выразить свое отношение к организаторам и участникам. Я надеюсь, что результаты нашей встречи и наших усилий по сохранению НКН будут позитивными, и я думаю, что мы можем сказать, что история человечества — наиболее важный элемент для создания связей между людьми. И поэтому в данном контексте празднование
И различные мероприятия, они как раз-таки связаны с сообществами. И в данном случае очень важно, чтобы у людей возникали чувства по отношению к этому, какое-то отношение к церемониям или к традициям, которые были документированы, к примеру, многое количество лет назад. И празднование различных дат, циклов, все еще это существует сегодня. И, естественно, это зависит также от доступной информации и технологий. Поэтому давайте сейчас запущу демонстрацию экрана. Секундочку. Yes. Да. Итак. The development of informational развитие информационных технологий является механизмом или триггером сегодняшнего развития. С древних времен more than 3000 years. Вот более 3000 лет назад Великий Шелковый Путь играл важную роль в связи между Азией, Африкой и Европой. Торговые пути это наиболее эффективная организованная форма общения не только по торговле, но также и по культуре. И понимая важность обмена культурой, и кроме того, сохранение культурных элементов достаточно важны, и сегодня перед нами стоят специфичные цели, и мы должны предпринимать усилия для того, чтобы мы смогли передать все сохраненное нашим будущим поколениям. Я бы хотел начать с типологических аспектов. Итак, фестивали. Фестивали отражают то, как жили сообщества. Contemporary folklore festivals are part of the celebrations and. Сейчас фольклорные фестивали являются частью празднований, достаточно специфичной, и также представляют собой комбинацию различных. Различных элементов. Интересно, что практика также достаточно разнообразна. Это подготовка, соответственно, для выступления to на сцене, чтобы transmitting, which has a significant передачи, и это имеет значительное воздействие для сохранения. И можно начать теперь с различных характеристик таких фестивалей. Можно сказать, что первая характеристика, которую можно озвучить, это антропологическая характеристика. В этой связи первая характеристика – это презентационная характеристика таких фестивалей. Они, фестивали, не конкурентные по характеру своему, они организуются фокусированным. И, соответственно, они помогают достижению поставленных целей и задач и представляют общественности в целом. Подобные фестивали, они принадлежат и... The next characteristic is характеристика это фестивали с конкурентным по характеру. Divide into main
основные группы. Первая группа. Slightly affects competitive elements. Соответственно, есть конкурентные элементы, и в этих фестивалях структура характер конкурентный, они получают. Соответственно, сильно position элемент. Да, эта позиция, а может быть, конечно, взглядом на дальнейшие подгруппы, вот, с организованными фестивалями, с четкими установленными задачами по ходе выступления. Structure of evaluation определяется структура, и также есть система наград, есть иерархическая структура. Далее. Это сеть иерархической структуры, фестивали. Далее. Следующая характеристика – это социокультурная характеристика. Сначала, прежде всего, можем сказать, что это территориальный охват, и в этом территориальном охвате можем сказать, что можно отслеживать фестивали совместными. И есть фестивали местного значения, оригинального значения, а также национальные фестивали и также международные фольклорные фестивали. Территориальная характера, а также организационные форматы, и по формату их также можно разделить. Также и с точки зрения финансирования, а также и предыдущих выставленных критериев. И также можно сказать, что есть фестивали, полностью финансируемые от организационных комитетов и спонсоров, и в тех случаях транспортные расходы, также местные организации фестиваля, и также проживание, также это все обеспечивается организационным комитетом и также с их финансированием. Далее, мы можем разделить здесь в разных масштабах финансирование от местных органов власти, финансирование от спонсоров, также рекламные кампании, также от государственных организаций, свое финансирование, также от спонсоров. Следующее. В этом случае транспортные расходы и также затраты участников, они исключены от полного финансирования, они, соответственно, участники сами финансируют расходы на поездку, также у нас также есть фестивали самофинансированием, то есть тогда все расходы по организации, транспортные и другие расходы. Это может быть в виде как продажи билетов, или же могут быть сборы для участия. И также может быть финансирование от спонсоров, и также местных органов власти, зависит от того, что согласовано было. Также такие взносы для участия может быть снижены, что обеспечит более массовое участие. Установление новых контактов и также продвижение искусства фольклорного и сохранение традиционных ценностей и культур. Также можно разделить не только, допустим, по основному предназначению, а также по мы можем разделить их на туристическую ориентацию, а также целях популяризации, и также презентацию
конкретных конкретно продукции, также услуг, который представляет определенный регион или населенный пункт, также поддерживает экономический экономику данного региона. Далее. Следующая характеристика – это артистичная. Артистичная характеристика, то есть есть фестивали только для профессионалов, профессиональных команд. Эти фестивали, у них они выступают профессионально, и их характеристика – это использование таких стандартных методов, путем продажи билетов на участие, они финансируются, также непрофессионалы, непрофессиональные участники, это они не вправе продавать билеты в целях сбора финансирования. Мы можем поделиться информацией, также рассказать про методы сбора данных и также в рамках предыдущих форматов. Также можно сказать, что у нас много еще параллельных мероприятий, потому что такие фестивали – это также замечательные возможности для таких параллельных мероприятий, других форумов, выставок, этнографических выставок кулинарных, culinary events at all, trade fairs, также кулинарные мероприятия, торговые выставки, мастер-классы, conferences, также конференции, and семинары, so on. There is a case of folklore festivals. И так далее. Cases that folklore festivals is, есть примеры, когда такие фестивали, они как сопровождающие параллельные мероприятия, более крупных других мероприятий, таких как industry presentation fairs and so on. Также в рамках различных выставок и также что можно сказать про цифровой след, учитывая ту ситуацию в мире. Now can see that new ситуацию в мире. Связано с коронавирусом, как технология позволяет нам в разных масштабах организовывать фестивали. По мере того, как мы уходим в новые тысячелетия, развитие информационной технологии предлагает нам все и больше удобных способов для продвижения и для архивации, также использования в будущем. Также является важным элементом в целях сохранения и трансформации. Также проводились много фестивалей, которые проводились в режиме онлайн. Также можно сказать, что для таких сетей, сетевых мероприятий, как фестивали, были даны очень хорошие разъяснения со стороны господина Алима Фейзуллаева, и хотел бы с вами поделиться. Рассказать про разные сети, рассказать про фестивали, фольклорные фестивали и также другие фестивали. Они разделены на разные по масштабу и ставили различные цели и задачи, что мы видели на различных фестивалях, и также есть различные критерии с антропологической характеристикой. Также есть много, не так уж много, но более 20 различных сетей, таких фольклорных фестивалей. Наиболее важно из них, из этих сетей, то, что они разделены
различной характеристикой и также социально-культурной характеристикой. У нас есть на территориальном масштабе, на национальном масштабе. National networks, different organizing formats. Различные организационные форматы, также пассивные сети. Internet platforms that can интернет-платформы, которыми можно делиться. Existing festivals and organizing a format существующих фестивалей. Также есть сети, которые активно работают. And of course, нацелены на членство. Также у нас есть целевые сети с отвлечением туристов и различных типов. И есть комбинированные формы, комбинированная характеристика. Также у нас есть профессиональные сети. И также для профессионалов и не профессионалов, для организаторов семинаров. Также хотел бы поделиться с вами информацией по поводу сети, которые я возглавляю. Это ассоциация Польского фестиваля. Данная ассоциация была сформирована в 2007 году. В 2012 году уже 120 фестивалей было организовано, более 36 тысяч участников фестиваля. Также почти 40. Также, что касается численности участников, 144 тысячи участников. И в эти дни уже есть более 5 тысяч фестивалей на веб-сайте. Это было объявлено где-то на 2021 год. Big number of festivals with это большое число фестивалей с аналогичными целями. И, соответственно, для презентации, для представления и для выступления на международном масштабе и фольклорными элементами. Как мы можем создавать устойчивые сети, сети фестивалей? Нам необходимо делиться общими идеями и также действовать. Конечно, это все должно быть добровольно. И нужно создать необходимую административную структуру. Digital center is more important now. Создание такого цифрового центра в наши дни имеет особо большое значение. Поддерживает надлежащие связи и также здесь также получить надлежащие выгоды. Методы распространения. Конечно, надо делиться в группах и проводить параллельные научные конференции, кулинарные фестивали. Также стриминги платформы, также цифровой след, оставлять цифровой след. Также нами проводится много фестивалей в Дагестане, на фестивале Бакши. Из таких стран от Монголии до Сербии, то есть это был фестиваль исполнителей Бахши, аналогичный фестиваль в Корее, different personalities that we have in the... и также, и, соответственно, Марко Поло, Насреддин Ходжа, и... From the... China to Spain and
we can say that any festival can be in a area of could become a part of the network, and if the также что касается то есть в рамках этой сети the number of the festivals and capacity and the goals of the principles of the building is important factor for the sustainability of the network. Of course, I think что касается потому что я уже перебрал время. Sentences we can say that можем сказать что что касается местных фестивалей мы можем их использовать за дополнительными вниманием на основные объекты подготовки и также регионов и также с учетом традиций населения и также соответственно параллельно с научными конференциями, обменом опытом, а также проведением мероприятий и также такой комбинированным подходом. Я думаю, что я немного перебрал время. And thank you for your attention. I saw that I'm over. Благодарю. Thank you. Thank you very much, Dr. Большое спасибо. Доктор Калая Николов. За вашу интересную презентацию. И, соответственно, действительно, это была замечательная презентация. То, что вы акцентировали внимание на фестивале в Узбекистане. Спасибо большое. Позвольте мне передать слово господину Бухта. Доброе утро из Парижа. With more than 110 members countries, официальный партнер с ЮНЕСКО и с большим количеством участников и проведением тысячи фестивалей. Наша организация считает НКН как ключевую составляющую для продвижения культуры, сохранения НКН. И мы также соответствуем всем принципам по культурному разнообразию, по конвенции ЮНЕСКО и конвенции 2003 года. Фестивали собирают вместе фольклор, народное искусство и создают отличную информацию, отличную атмосферу. На фестивалях можно увидеть различные традиции народов и культурное наследие людей. Говоря о международных фестивалях, здесь мы понимаем, что они продвигают дружбу и мир. Я бы хотел представить 4 презентации с точки зрения Кореи, России, Индии и Китая. Говоря о культурном разнообразии и культурном наследии, мы понимаем, что очень важно установить культурный диалог и платформу для развития различных культур. Китайское правительство предпринимает специальные меры для сохранения культурного наследия. Китай сейчас использует
представительские аспекты, функции культурного наследия и услуги, оказывают услуги, которые имеют большой потенциал на, для развития на рынке. Итак, пожалуйста, можете запустить демонстрацию экрана. Экономически Великий Шелковый путь исторически является очень важным путем, и несмотря на то, что часто Шелковый путь называют больше экономическим или торговым путем, который соединял различные точки мира, сейчас, или, скажем, экономическим коридором, все же мы должны понимать, что он представляет большую роль именно в обмене культурами. Итак, следующий слайд, пожалуйста. Экономический путь включает несколько городов и несколько провинций. Данная территория является очень богатой ресурсами и источниками культурного наследия. Гансу. Экономический, значит, путь, Великий Шелковый путь, он представляет отличную платформу. Вы можете, да, пожалуйста, менять слайды во время моей презентации. Благодаря этнической распределенности, языковой, региональной, пожалуйста, следующий слайд, религиозным верованием и фестивали достаточно различаются, и это, все, что я перечислил, естественно, влияет на содержание фестивалей и их программу. Очень часто на фестивалях представляют этнические костюмы. И здесь можете видеть большой подтекст на культуру, на историю. Также Великий Шелковый путь создает большие условия и возможности для сохранения НКН. Институциональные реформы требуются для продвижения культурного наследия. Министр культуры и туризма, Министерство культуры и туризма является одной из новых форм, которая как раз-таки организации, которая продвигает вопросы культуры и связывает их с туризмом. Очень важно, чтобы культурное наследие передавалось от наследия от одного поколения к другому и сохранялось именно разнообразие культурное. Поэтому, следующий слайд, пожалуйста. Сегодня создаются большие возможности для внедрения НКН в современную жизнь. Национальные политики сохранения и защиты культурного наследия очень хорошо могут отражаться в различных, значит, фестивалях по различным использованием различных костюмов. Для усиления именно аспекта обновлений, возобновления культурного наследия, местные ремесленники проводят различные мероприятия и воркшопы, таким образом создают платформу для создания новых дизайнов. Именно в тех местах, где живет малообеспеченное население. Крупномасштабные фестивали национальные проводятся в духе, именно в культурном духе, и также привлекают огромное количество туристов. Вот, к примеру, вы можете видеть Макао фестиваль. Нематериальное культурное наследие представляет собой также платформу для обмена идеями. Вы знаете, что существует стратегия
«Один пояс, один путь», то также делает свой вклад. И сегодня как раз-таки есть возможность открыться всему миру и продвигать свое культурное наследие, естественно, не забывая о важности его сохранения. Китайское правительство cultural heritage and gradually strengthens cooperation with other countries. By 2020, next one, China owns 40 natural and cultural properties inscribed in UNESCO World Heritage List. The intangible cultural heritage, next one, is becoming a platform for cultural exchanging between China and the world. Can you pass the slides, please? All the slides from China now. The last ones before coming to Sea of India. Next one. Just to show you some different region in China with those kind of festivals. Next one. Next one. Next one. Different parade demonstration. The last one, I think, please. Yes, last one. Sorry, it should have been more quick, but it's okay. Let's go to Sea of India, if possible. Like this one. Давайте посмотрим Индию, соответственно. И здесь должны были быстрее переключать слайды. Так, следующий, пожалуйста. Can we go to South India to jump, please? We have... Давайте перейдем сразу к Индии. Я думаю, мы эти уже видели слайды. Итак, Индия. Нематериальное культурное наследие Индии уходит в далекие... Да, пожалуйста, перейдите к Индии. India deserves a large credit because she has deeply affected the cultural life. Является страной, которая обладает очень богатой культурой. And indirectly to other parts. Она получила воздействие от различных частей мира. Цивилизация развивалась. Значит, в рамках развития этнических групп индусов Индия никогда не являлась изолированной цивилизацией. Цивилизация Индии всегда была не статичной, а динамичной. Торговцы приезжали по различным путям в Индию, и если вот мы посмотрим на критерии ЮНЕСКО, то мы увидим, что есть такие даже города, которые классифицируются как культурные места культурного наследия. В Индии очень развиты школы по ремеслу и сохранению различных традиций. Также iterates. Next one. Fairs and festivals, пожалуйста. Все фестивали очень сильно различаются от регионов. И организуются, значит, правительствами, привлекая участников с различных стран. Фестивали дают шанс и возможность осветить тот или иной объект и отпраздновать то или иное мероприятие. Следующий слайд, пожалуйста. Огромное количество элементов нематериального культурного наследия. Следующий слайд, пожалуйста. Quick look at that. Next one. Thank you. Это были просто слайды, чтобы быстро их просмотреть. Следующий слайд, пожалуйста. Так, театр санскрит. Следующий слайд, пожалуйста.
Во многих фестивалях мы можем видеть участников с различных стран. И фестиваль является как раз-таки такими мероприятиями, где идет распространение культуры. И, естественно, огромное большое количество элементов на НКН, к примеру, йога. Следующий слайд, пожалуйста. Холи. Это уходит исторически в дохристовый период. Следующий слайд, пожалуйста. Аудия и Варанаси, Уттар-Прадеш. Следующий слайд, пожалуйста. Здесь вы можете видеть по шелковому пути, значит, именно элементы НКН. Следующий слайд, пожалуйста. Следующий слайд. Да, здесь вы можете видеть фестивали народных танцев в Индии, как я сказал. Да, спасибо большое. Итак, у меня нет по России, но я сейчас быстро зачитаю. Итак, «Шелковый путь», как я сказал, это платформа для продвижения культур, создания диалога и платформа для возобновления, значит, моментов истории и так далее. В 2017 году несколько значительных событий имели место на территории Российской Федерации. Основными, значит, темами семи туристических международных форумов были как раз-таки темы по устойчивому развитию и шелковому пути. И речь шла о новом шелковом пути, о том, что он должен быть таким же активным. И также одно из мероприятий было посвящено построению железной дороги для связи регионов с Урала до Китая. Кавказский форум также затронул темы нематериального культурного наследия на Великом Шелковом пути. Вопросы касались развития местного национальной культуры и культурного наследия. Также объекты национального значит, национальные объекты были в различных местах, и более того, очень богатый именно алтайский регион своими ремеслами и различным искусством. Естественно, также очень богаты костюмы, которые имеются в данном регионе. Далее, для того, чтобы развивать идеи и решать различные проблемы, важно создавать именно платформу для диалога. Было принято решение принять резолюцию и постановление для того, чтобы создать требуемые юридические рамки для возобновления отношений между Востоком и Западом, как мы говорим, Евразия. Также очень важно не забывать о включении различных участников со всего мира. И в 2014 году, когда вот составлялся перечень по объектам, к сожалению, Российская Федерация не участвовала в этом. И поэтому очень важно, чтобы ученые продолжали вести исследования и изучали различные феномены, и чтобы участие Российской Федерации в вопросах, касающихся именно нематериального культурного наследия,
Volga and Caucasus чтобы участвовала Российская Федерация. Heritage list are actively prepared. И таким образом, чтобы перечень нематериального культурного наследия был подготовлен с участием всех заинтересованных сторон. И таким образом, чтобы мы совместно всеми усилиями смогли продвигать нематериальное культурное наследие, учитывая политические, экономические аспекты и новые цели, которые стоят перед нами. Вы знаете, что речь идет об объединении 50 этнических групп на территории, и, естественно, это создает большой потенциал для объединения различных культур. Представительство 10 регионов России, Карелии, Республики Карелии, автономных регионов Ленинграда, Липецка и других регионов, а также города Москвы. Программа была разделена на 3 секции. Речь шла о диалоге культур и во время форума были проведены различные мастер-классы, которые были посвящены рисованию, ремеслу и другим декоративным формам искусства. Также были представлены оригинальные национальные костюмы. Огромное количество аспектов учитывается при проведении такого рода конференции. Конференция была на высоком уровне и была посвящена тому, чтобы продолжить диалог, посвященный развитию НКН. Так, следующий слайд, пожалуйста, по Корее. Здесь вы можете видеть представительный перечень 20 элементов, состоящий из НКН. Следующий, пожалуйста, слайд. You can see the Anseong Namsadong Podeoji Festival, a very important one in Korea. Итак, next one. Здесь, значит, вы можете видеть различные next фестивали, one. Которые проводятся в Корее. Next one. Итак, следующий слайд. Основной целью Anseong Namsadong Podeoji Доджи фестиваля является продвижение, значит, духа культуры, и это началось в 2001 году совместно с СИОФ. Деятельность, значит, сети СИОФ в целом, вот вы могли видеть на экране. Итак, следующий слайд, пожалуйста. 45 стран совместно продвигают дух культуры, и это было мероприятие, которое привлекло огромное количество людей. Фестиваль нацелен на то, чтобы продвигать культуру и стать площадкой для выставок традиционного характера. Итак, спасибо большое. Я думаю, я уложился во времени. Спасибо большое. Итак, я попытался говорить о 4 странах: Китай, Корея, Россия, Индия и я надеюсь, я смог это сделать. Спасибо большое за ваше предложение и передаю слово следующему участнику. Спасибо большое, господин Марсад, за очень интересную презентацию. Мы смогли получить информацию по различным фестивалям. Итак, позвольте мне передать слово нашему последнему докладчику, господину Дэ Йонг Хок. Пожалуйста, слово вам. Спасибо.
Меня зовут Коди Ян. Я исследователь, ученый. Я работаю в ИДЖИШИ. Я использую эту возможность, чтобы немного рассказать про патриги. Это элемент нематериального наследия, и мы пытаемся, соответственно, больше сделать для того, чтобы метка войны, tag of war, так называемый, прощение. Дариги — это то, что в настоящее время практикуется не только в Корее, но также в различных странах, в Азии. Это очень простая практика, и также и это вовлекает участие многих людей, и это значит, что действительно в Азии, особенно в других странах, с сильной сельскохозяйственной и сельской традицией. И есть, на самом деле, много фестивалей под названием Гидиши. Это фестиваль метка войны, где я участвую в работе по сохранению этого наследия. Это было мероприятие по лунному календарю, и недавно мы во второй дне недели апреля проводим ежегодно. И это традиционно имеет историю примерно 500 лет. И, соответственно, учитывая специальную характеристику, и также это притягивание каната, и также те люди, которые участвуют в этой традиции притягивания каната, и также открытие, это очень длинный канат, который не используется, и аналогичные традиции можно использовать в других разных странах, в том числе Японии. Третий канат, Гидиши, также с потенциалом фестивалем, и это можно увидеть в картине. И это все началось, когда мы построили музей. И после построения этого музея многие из членов сообщества поняли, что третий канат может стать в 2011 году мы смогли успешно построить данный музей этой игры по питьевому канату. И в этом процессе строительства этого музея мы хотели иметь лучшее понимание не только этой традиции, также и других стран, которые играют в притягивание каната, и провели соответствующие исследования. И в процессе многие страны, у которых есть аналогичные традиции, они участвовали, тоже мы сотрудничали, знали, что другие традиции существовали на странах. То, что на самом деле не было такого активного обмена таким опытом, но в этом фестивале Пипатиэн Каната мы посчитали, что это очень хорошая возможность, также привлечь участников из других стран, и это могло функционировать в качестве сети, что позволит участие многих участников из разных стран, чтобы мы могли также формировать новую традицию. И как видите, эти традиции отличаются, и также и они основываются на сельских традициях, и также и они включают также гармонию, и есть определенные аналоги. Есть много подобных традиций в различных странах, и мы их пригласили в наш фестиваль. И эти традиции немного отличаются, и участие, соответственно, были даже туристы, которые приехали из разных стран, которые получили большое удовольствие в этом фестивале. И потом дали возможность, чтобы образовалась сеть сотрудничества, то, что здесь, в этой картине, то, что в виде комитетов данной традиции. И видите, здесь 5 ассоциаций, и, соответственно, вот есть еще одна ассоциация,
который присоединен к данной федерации, и до данной федерации теперь в него в общей сложности 6 членов. И в этом процессе в этой сильной федерации, которые действительно дали свои плоды, данный фестиваль, как я упоминал ранее, федерации работали и внесли свой вклад в дальнейшее развитие этого фестиваля. И также мы хотели далее формировать наш потенциал, федерация организовала две семинары. И также мы провели различные демонстрации согласно этим традициям, чтобы мы могли учиться друг у друга, используя различные учебники и также другие образовательные ресурсы, которые также были разработаны. И эти работы были они сошлись вместе, когда мы успешно провели многонациональную номинацию на ЮНЕСКО, и в тот момент многие разные члены ассоциации, которые участвовали в работе федерации, также участвовали в этой работе, в том числе и Камбоджа, Вьетнам, Филиппины, различные страны также подвелись для того, чтобы провести данную многонациональную номинацию, включить его в список, номинационный список ЮНЕСКО в качестве нематериального культурного наследия всего человечества. И мы, соответственно, развивали наш опыт, обмен опытом и культурой с другими странами Азии. Как видите, Корея, Филиппины, Вьетнам, Камбоджа, эти страны продолжили свою работу по дальнейшему обмену опытом, по введению этой традиции в список глобального наследия ЮНЕСКО, список ЮНЕСКО глобальное наследие для человечества. И сейчас мы осваиваем опыт, обмену опытом. После Вьетнама мы посетили, также в Вьетнаме очень сильная сеть, и также в Филиппинах, как видите, снизу. У них есть очень своеобразная традиция, то есть они хотели канаться в воде. У нас тоже был такой интересный опыт. И левой ниже страны, как видите, филиппинские национальные костюмы желтого цвета, и которых мы и далее Вьетнам, мы смогли тем самым увидеть демонстрацию этой игры, как ее играют в Вьетнаме. И, как видите, в джунглях, различных джунглях Вьетнама, мы в этом году должны были пригласить эти четыре страны для участия в фестивале, но из-за COVID мы это не смогли поделать, к сожалению. Мы, нам удалось оказать содействие АБА, а также и другие страны, приходить в опыт, хотел бы вам немного сказать про тот обретенный опыт и, соответственно, по организации сетей, и думаю, что они были важны, это наши взаимные интересы, или также знания друг другом. И если вот начать вот такую работу в сети, не имея полное знание от друг друга, это не приведет хорошим результатам. И в случае этой игры «Притягивая каната» музей сыграл важную роль в попытке. И, соответственно, и это понимание, соответственно, может увидеть усиление контактов. И также, что касается многосторонней номинации, мы хотели попробовать привлечь как можно больше участников, и в случае этой традиции, этих людей, своих традиций, они не всегда являются научными экспертами, и также привлечь все медиаторов, которые могут сыграть роль моста, это может быть Чикаго, это может быть местный музей, и также исследователи, которые могут сыграть роль таких посредников, медиаторов,
Это может стать очень важной, полезной платформой для использования наших ресурсов. И также очень важно здесь тем самым включить роль вашей ассоциации по сохранению данного МКН. Как видите, мы читаем друг друга и также участвовали в академическом обмене опытом, потому что мы считали, что это было очень важно. Далее, обеспечить совместное понимание наших элементов. И нам нужны разные следы. Это может быть местные музеи, также другие фасилитаторы. Иногда также местные жители могут сыграть свою роль, как все моста. И поэтому для нас очень важно, чтобы эти социальные стороны были вовлечены. И после создания сети мы можем и далее работать по этим платформам. И more efforts and more cooperation. Они обеспечат усиление нашего сотрудничества. Aggregating information and knowledge to further exchange. И они позволяют агрегировать информацию в целях дальнейшей информации. В случае, в нашем случае, я думаю, что для нас это очень полезно, когда мы участвовали в наших кредитах. Соответственно, в образовательных мероприятиях, также в музее мы могли бы участвовать. И также на выставках. Then it will facilitate even more exchange, but it will require a lot of time and investment. In the это, в принципе, требует времени и инвестиций. И также по созданию имей в этом процессе. Люди, которые должны сыграть решающую роль, центральную роль, это так называемые носители, и которые дальше передают традиции, они часто исключены из этого процесса. Мы рассматривали проблему и пытались извлечь уроки, и чтобы эти сообщества, которые являются носителями этой традиции кредитирования каната, они должны сыграть свою надлежащую роль, чтобы они были услышаны. И также местные органы власти должны поддержать их усилия, да, усилия этих сообществ. В случае этого фестиваля, я не знаю, насколько это уже завершено, это не всегда является глобальным мероприятием по своем масштабе. И данный фестиваль проводится в маленьких Анзи. Это очень маленький город, Рим. И также мы участвуем также на предыдущих этапах, и также мы Вьетнам, другими странами, это очень большие фестивали, и мы также использовали это для, конечно, для самых первых шаги, и мы, конечно, будем проводить более глобальный фестиваль, не знаю, насколько для меня это лучшее место, потому что мы на этих этапах, и хочу поделиться своим опытом в мире, работы. Я знаю, что вы работаете по развитию сетей. Я уверен, что у вас уже были успехи. И в том числе. Спасибо. Спасибо за очень интересную презентацию. Позвольте теперь пригласить открыть данную сессию. И хотел бы попросить, чтобы вы задали три наиболее важных вопроса, как вы можете обеспечить надлежащую охрану МКН, не материального наследия. Давайте дождемся ответа. Позвольте задать три важных вопроса. Спасибо. Я хотел бы задать три важных вопроса. Прежде всего,
Как можно обеспечить условия шелкового пути, какие уроки могут быть извлечены, и также какие же наиболее важные элементы НПН в системе шелкового пути. Господа, пожалуйста, вам слово. Who would like to start the first one, if I may ask you? Кто ответит на первый вопрос, если можно вас попросить? Can you repeat your questions? Because it was very quick. Повторите, пожалуйста, ваш вопрос. Thank you. Merci beaucoup, Monsieur Besson. Je vais répéter tout de suite. I have three questions. First, нет, три вопроса. Первое. Как мы можем обеспечить сохранение NPN в регионе шелкового пути? Мой второй вопрос. Какие уроки мы извлекли, и что самый важный элемент NPN в системе шелкового пути? Hope you can hear me clearly. Yes. Yes, I can. Thank you. Вы не слышите, да? Спасибо. There was a pretty questions which are to the point, and I would like to say that. Вы очень конкретный вопрос задали. Rule of ICH network, Silk Road ICH network. The best option is to. И лучший вариант. To increase awareness. Это повысить осведомленность. Потому что, когда люди об этом узнают, когда мы получаем больше поддержки, содействия сообществ и ННО, практиков различных типов, и также, когда у нас есть поддержка заинтересованных сторон, как местных органов власти, и также, когда и когда у нас есть результаты, что касается изученных уроков, и, соответственно, и все эти уроки, которые, возможно, все извлекли, насколько я вижу, один из наиболее важных уроков извлеченных — это практики и подходы, которые были использованы в разных странах. И фокус на различных сферах НКН, которые, как наш последний докладчик, уважаемый, сказал, это были очень маленькие шаги. Не все было, может быть, сделано за один день, но предпринимались небольшие шаги, но посредством эволюции этапов мы можем прийти к той цели, которую мы преследуем. И это я вот постарался ответить на ваш вопрос. Спасибо большое. Вы меня слышите? Спасибо. Сейчас Алим уже сказал все, что я хотел сказать, но, к примеру, вот мы можем привести 4 примера о роли НКН, к примеру, вот Китай и Россия. В Китае и России больше есть действий со стороны правительства, и Корея, и Индия. Здесь речь идет о большей роли ННО самих местных сообществ. Это различные уровни, как вы понимаете. И то показывает, как мы можем работать далее. Получается, вы видите, да, уровень правительства и уровень ННО. Почему вот я вообще решил презентовать 4 различных аспекта в этих 4 странах?
Вот, к примеру, есть и пример Узбекистана, Таджикистана. И презентация была бы гораздо длиннее, если бы я их охватил. Но в целом, я думаю, очень важно всегда делиться такого рода опытом, опытом работы стран. Спасибо. Спасибо большое, господин. Итак, другие коллеги, например, доктор Калоян Николов, хотели бы вы добавить что-либо? Спасибо большое. Так, у нас связь хорошая. Естественно, ICH is a very important element of nowadays. Это очень важные элементы сегодня. И взаимосвязь и обмен знаниями, а также специфичными целями приведут к новому уровню, потому что мы знаем, что НКН соединяет людей, нации и культуры, и в целом различные нации, которые живут по Великому Шелковому пути. То есть есть, они, конечно, не одинаковые, но есть история обмена знаниями. И, естественно, мы должны сохранить все это, потому что очень важно, это очень важно для человечества в целом. Уроки, которые мы извлекаем из истории, они очень важны для будущего поколения. И мы должны это передать, сохранить. Я думаю, что создание нового типа таких организаций, которые будут заниматься как раз-таки данной сферой и заботиться о данных элементах, это будет правильным этапом, правильным шагом для будущего. Я понимаю, что большое количество усилий принимают со стороны правительств по созданию культурного обмена. И это очень хорошо. Спасибо. Спасибо большое. Профессор Санджо Ким, есть ли у вас какие-либо комментарии? Да. В моем случае, как я предложил, культурное наследие, нематериальное культурное наследие и проекты по ним, а также исследования фокусируются на одной стороне, на цивилизациях. И каждое исследование или проект имеет хорошие цели, но в большинстве случаев есть попытки сравнения. И я думаю, что посредством, если возможно, процесс академического сравнения касательно нематериального культурного наследия посредством использования макроглобальных баз вывело бы нас на новый этап межцивилизационного обмена, развития, я думаю. Спасибо большое за ваш комментарий. Итак, что еще мы могли бы поговорить, о чем еще мы могли поговорить бы в нашем обсуждении? Возможно, об аспекте конвенции 2003 года, о потребности рассмотреть моменты, такие как, к примеру, адаптация национальных регистраций. Каково ваше мнение по данному поводу, господа? Вы знаете, я думаю, что мы с ЮНЕСКО работаем по конвенции
НКН, и следующая встреча будет онлайн в декабре из-за COVID-ситуации. Последний раз мы встречались в сентябре в Париже по улучшению роли ННО. Я думаю, это был очень важный шаг, который мы предприняли с ЮНЕСКО, так как ННО очень важны в усилении элементов НКН по всему миру. Мы перед собой видим очень большую работу, которую следует выполнить, и поэтому целесообразно установить очень сильные, такие крепкие связи. Я думаю, это такая большая борьба, не очень легко, я могу вам сказать, но мы понимаем роль, которую мы выполняем. Вот, к примеру, господин Николов тоже говорил о фестивалях, о международных фестивалях, но в целом очень, да, важно показать элементы НКН по шелковому пути всему миру. И мы как раз-таки те, кто можем продвигать и учить людей, чему, насколько важны элементы НКН. К примеру, вот Латинская Америка просит нас поддержки по элементам НКН, и это тоже очень показательный пример. И я думаю, что для будущего та работа, которую мы выполняем, будет очень полезной. И у нас сейчас очень крепкие связи с ЮНЕСКО, и очень важно усилять их. Спасибо. Спасибо большое, господин Бессон. К примеру, господин Файзулаев, как вы воспринимаете роль различных рисков в рамках конвенции 2003 года касательно вопросов Великого Шелкового Пути? Вы могли бы повторить вопрос? Да, конечно. Мог ли я вас спросить, как вы профессионально рассматриваете вопросы самого перечня, по аспекты перечня по конвенции 2003 года? К примеру, как мы можем достичь сотрудничества и взаимодействия? Могли я вот спросить вас? Итак, что бы я хотел сказать, во-первых, Шелковый путь и ценность Шелкового пути, а также его компоненты, которым принадлежат, должны быть проанализированы. Это то, что проделывало в течение годов и будет продолжаться. И так как исследование по шелковому пути продолжается, связывая шелковый путь, так как мы изучаем все больше о нем, с перечнем конвенции, для меня это такой постепенный этап, который должен продолжаться посредством организации сотрудничества и на профессиональном уровне, и, так сказать, на политическом уровне, если я могу так сказать, на межправительственном уровне. То есть должна быть организация и продвижение механизмов. Как я говорил ранее, сетевое взаимодействие и важность вот фестивалей и других ряда различных представительских мероприятий, это эволюционный ход. У нас нет такого, что одно подходит ко решение подходит ко всему. И поэтому важно проводить обсуждения, переговоры, а также получать вдохновение, так сказать.
Как вот господин Басу сказал, в зависимости от способа, как вот страна управляется, с большим контролем или меньшим, то подход будет другой. К примеру, Узбекистан вот имеет очень достаточно строгую вертикаль поддержки правительства. Поэтому есть огромное количество способов и подходов, которые нужно попробовать на практике, и лучшие должны быть отобраны. Я извиняюсь за то, что я даю такой общий ответ, но я думаю, это вот мое мнение. Спасибо большое. Я думаю, это был прекрасный ответ, потому что сложно давать специфичные ответы в таких ситуациях. И ваш общий ответ, он подходит к ситуации в том, что каждая страна участвует в такого рода проекте, где нужно найти собственный путь, собственный способ. И невозможно всех под одну гребенку подводить. Я вот смотрю на своих коллег в панели и задаю себе вопрос. Учитывая вот тема нашей панели — это взаимодействие по шелковому пути. И поэтому я бы также хотел сделать ударение, вот то, что господин Басо сказал, на важности содействия и солидарности. Я не только говорю о финансовых грантах, я, во-первых, говорю об обмене знаниями, что является очень важным. Итак, коллеги в панели, каково ваше мнение по национальным комиссиям и их роли? Потому что господин Бессо уже упомянул, и я очень рад, что представитель ЮНЕСКО говорил об этом. Поэтому, господа, давайте обсудим этот момент. Я бы начал с доктора Николова. Каково ваше мнение по поводу национальных комиссий? И перед тем, как я дам вам слово, вот 10-15 лет назад в Болгарии проходила встреча, если я не ошибаюсь. В целом, каково ваше мнение? Национальной комиссии ЮНЕСКО, я могу говорить только о болгарской национальной комиссии, которая работает очень эффективно в данном направлении по НКН. И есть также у нас другой центр по работе с НКН по Восточной Европе, Юго-Восточной Европе. Он находится в Софии и включает в себя 16 стран. Также они работают в данном направлении очень упорно. Национальные комиссии ЮНЕСКО очень важны, потому что они владеют знаниями по потребности нации, а также о элементах национальных, которые должны попасть в перечень ЮНЕСКО.
Также важно, что национальные комиссии создают хорошие отношения с различными заинтересованными сторонами. Я думаю, это очень важная работа на данном этапе, на данном уровне, потому что не только знания. Важным также должно быть организационный комитет по связям между различными держателями знаний. Мой опыт, на самом деле у нас не так уж много опыта в данном направлении. Но в целом Национальная комиссия работает с различными конвенциями в направлении НКН, с всеми конвенциями ЮНЕСКО. И в целом в сфере НКН, да, мы должны работать более упорно по нашим позициям. И по позиции сильного сообщества, для того, чтобы сохранить дух сообщества, а также сохранить элементы НКН для будущего поколения. Так, я смог ответить на вопрос или я должен дополнить? Нет. Я должен сказать, что прекрасный был ответ. Спасибо большое. Уважаемые коллеги, так как мы подошли к концу нашей панели, я бы хотел поблагодарить всех вас за помощь. И, во-первых, желаю вам быть здоровыми в этой ситуации. До свидания. Спасибо. Merci beaucoup. Thank you, bye. Thank you, goodbye. Yeah. Being a bit short, but we will take a quick break about. Так, сейчас будет небольшой перерыв, 2-3 минуты, и мы можем начать следующую сессию, я надеюсь. Мы можем перейти к этому достаточно быстро. Спасибо большое.